дорога. Не снимайте пластинки. Этот вальс танцевали мы в 37-м. Ради Бога, не снимайте пластинки. Этот вальс танцевали мы в 37-м. Клянусь, на три счета, до самой смерти мстить этим подлым слугам, чью гнусную науку я до конца постиг. Я вражескую кровью свою омою руки, когда наступит этот благословенный миг, публично, по-славянски, из черепа напьюсь я. Это было не с нами. На три счета звездой. Он до утра по камере шагал. Вальс. Не стал винодобным. Обнимает за плечи. Помнят все огрубелые руки мои. Уже заря последний. Помнят теплый. Окрасный струк. Можжевеловый вечер. А он просил, чтобы пришили к делу. Музыка нашей любви. Помнят теплый. Можжевеловый вечер. Он был большой поэт. В нем. Он знал, что мы отыщем, не забудем. Вальс наш лучший. Прощальные шаги. По стране носит письма. К сожалению, в них обратного. Ты что, перепонял? Шевели шаблетами. Знаю, по земле наши мысли. Лебедь не филевый, кулка лошовая. Вау! Шо-помидор! Слышь, ты! Погоди! Примороженный! Батоны поднял! Что вдали от неглинки? И глухо сбросил! Ко мне музыка! Ради Бога! Ничего, Клинчик! Цвет! Снимайте пластинки! Снимай торчинку, мама! Не дам. В чем дело? Хочу скушать. Я что-то не понял. Человеческий мамрук. Отмороженные руки. Пролилась ко мне музыка. Отмороженные ноги. Ради Бога. Стало жить бы очень смело укороченное тело. Я б собрал слюну во рту, я бы плюнул в красоту, в омерзительную рожу! Тьфу! На три счета. На ее подобие Божье не молился б человек, помнящий лицо коллег. Это было...